Одесской трассы на Малую Салтановку. Сейчас хочу показать монастырчик, там строится, и как раз у меня доставочка возле него. Строительство, конечно, там большое, можно сказать, даже грандиозное. Посадочка уже виднеется. Как-то им что-то тоже привозил, не помню что. Духовная обитель. Наверное, и Печерскую лавру перещеголяли. Вот такая вот беда тут. Все строится еще. Ну, вотушки,
Время 16:46. Везу третью ходку, второй, третий склад. У нас пошел снежок, можно сказать, метель. Дорожку заметат. Надворники налипат. Температура минус 12. В общем, зима продолжается. Осталось 2 дня до весны. Напоминаю, сегодня 27 февраля. А весной у нас и не пахнет. Такие вот у нас погодные условия. Ничего не поделаешь. Погоду не поменяешь. Такое до завтра, то будет интересно. Ладненько, на сегодня все. Ставим лайки, подписываемся, кому интересно. И на этом до свидания. Тебе голубцы. Увидит, какая погода, не, я буду бегать между машинами. Добренько. Всем всего, чтобы за это ничего.